Сегодня на полках магазинов, помимо продуктов и кулинарных изделий, можно найти огромное количество энергетических напитков, которые, к большому сожалению, завоевали бешеную популярность в современном обществе. Употребляющие энергетики совершенно не задумываются о том, что наши организмы – это далеко не батарейки, которые легко можно подзарядить подобным образом. Получая иллюзию силы, они зачастую впадают в зависимость от этих напитков. В этом выпуске мы постараемся максимально беспристрастно ответить на вопрос, как же энергетические напитки влияют на человека на самом деле. Здравствуйте, мои хорошие! Энергетики в виде сладкого газированного напитка, обогащенного высокой дозой кофеина, появились в 1962 году в Японии. Изначально они были созданы для того, чтобы заменить амфетамин, очень популярный в стране наркотический психостимулятор. Однако уже с начала 80-х годов 20-го столетия эти напитки распространились в США и Европе, с каждым годом стремительно набирая популярность. Энергетики, как позиционируют их производители, это напитки, предназначенные для того, чтобы взбодрить человека и повысить его физическую или умственную работоспособность. Даже одна банка подобного напитка подавляет усталость, помогает сосредоточиться, повышает мозговую активность. Таким образом, человек еще несколько часов способен оставаться концентрированным и бодрым. Однако не все так радужно, как могло бы показаться на первый взгляд. Для того, чтобы оценить весь спектр воздействий энергетиков на организм человека, давайте максимально подробно рассмотрим их состав. При детальном рассмотрении польза большинства веществ, содержащихся в данных напитках, крайне сомнительна. К примеру, кофеин. Как правило, на одну банку энергетического напитка приходится 30 грамм кофеина, что сопоставимо с 2 чашками кофе. В энергетиках на российском рынке около 25-40 мг кофеина на 100 грамм напитка или около 125-160 мг на 500 мл и 63-100 на 250 мл. Больше запрещено по ГОСТу. Этот компонент – подавляющий связь с центральной нервной системой. Именно это приводит к тому, что человек перестает чувствовать усталость. Вместе с тем кофеин выбрасывает в кровь человека дозу адреналина, за счет чего достигается поддержка умственной деятельности и физической активности. Кроме того, кофеин является пуриновым алкалоидом, который вызывает в организме зависимость и необходимость в постоянном потреблении. Порог токсичности кофеина, после которого он вредит организму, 400 мг в день для взрослых и 100 мг для подростков от 12 до 18 лет. Это не норма, а предельно допустимая дневная дозировка. Однако это касается лишь полностью здоровых людей. Реакция на кофеин сугубо индивидуальна и зависит не только от возраста и состояния здоровья человека, но и от генетики. Именно за счет высокой дозы кофеина человек впадает в зависимость от энергетических напитков. Кофеин противопоказан людям с сердечными заболеваниями, так как входящие в его состав компоненты повышают кровяное давление. Мало кто знает, но кофейные бобы после обжарки вырабатывают акриламиды. Это не просто опасное вещество, а канцероген, по мнению некоторых ученых, вызывающий рак. Высокие дозы кофеина истощают надпочечники, а вместе с тем приводят к беспокойству и раздражительности. А самое главное то, что мочегонный эффект от кофеина способствует потере витаминов В и С, как раз тех, что входят в состав энергетика. Как и любые психостимуляторы, энергетики могут негативно влиять на работу нервной системы. Вот самые частые расстройства, связанные с ними: бессонница, головные боли, тревожность, панические атаки, повышенная агрессия, визуальные и слуховые галлюцинации, хроническая усталость. Кроме того, некоторые исследователи считают, что кофеин вызывает привыкание, которое чревато постоянным повышением дозы и синдромом отмены. Впрочем, исследовать зависимость от кофеина непросто, так как его употребление не порицается и даже поощряется обществом. Смерть от передозировки кофеина – вполне реальная ситуация, и почти все известные случаи связаны именно с проблемами с сердцем. Так, например, в 2013 году 26-летний техасец умер из-за того, что выпивал 8-10 банок энергетика в день.
У него образовался тромб, который привел к остановке сердца. А в 2017 году в США юноша скончался в возрасте 16 лет, употребив сначала кофе, а затем тонизирующий напиток. По заключению врачей, между приемом энергетика и кофе не прошло 2 часов, и организм просто не справился с такой нагрузкой. Аминокислота – таурин. Вторая основная составляющая любой подобной газировки. Таурин содержится во всех клетках организма и выполняет в них множество функций. Защищает от окисления, участвует в энергетическом обмене, модуляции генов, гомеостазе и осморегуляции. Однако при систематическом поступлении в организм данной аминокислоты извне провоцируется повышение кислотности желудка, что в свою очередь может вызвать изжогу, понос, гастрит, язвы и воспаление. В газете «Лос-Анджелес Таймс» описан случай, когда доктор обнаружил у подростка, пившего по нескольку банок крепкого энергетика в день, целый букет расстройств желудочно-кишечного тракта, сильное воспаление, кровотечение и язвы в 12-перстной кишке. Употребляя энергетические напитки, человек должен отдавать себе отчет в том, что таурин, содержащийся в них, в несколько десятков, а то и сотен раз превышает суточную норму, с которой здоровый организм способен справиться. L-карнитин – это аминокислота, которая участвует в энергетическом обмене и транспортирует жирные кислоты в митохондрии клеток, чтобы они могли сжигаться для получения энергии. Также он выводит из клеток токсические соединения. Достаточное количество L-карнитина позволяет поддерживать выносливость и энергичность, а его дефицит приводит к ослаблению и упадку сил. Большинство людей получает достаточно L-карнитина из пищи. Некоторые исследования показывают, что это вещество работает как мягкий жиросжигатель и вместе с физическими упражнениями помогает быстрее сбросить вес и увеличить объем мышц. Поэтому L-карнитин часто принимают спортсмены. Он входит в состав спортивного питания. L-карнитин считается безопасной и нетоксичной добавкой, однако, согласно ряду исследований, он может повышать риск развития атеросклероза. Витамины. Казалось бы, польза тут очевидна, но это еще одна ловушка, такая же, как и реклама. В тонизирующих напитках, как правило, содержатся искусственно синтезированные витамины, они медленно усваиваются организмом и не несут никакой пользы. Углеводы, зачастую представляющие собой сахар. На одну банку энергетика приходится 50 грамм сахара, высокое потребление которого ведет не просто к ожирению, но и способствует разрушению эмали зубов, а также и негативно влияет на работу сердца и поджелудочной железы. В некоторые энергетики помимо кофеина добавляют другие бодрящие вещества. Это могут быть экстракт женьшеня, экстракт гуараны, мате. Последние два вещества, в сущности, тот же кофеин, только в органической форме. На детей тонизирующая газировка оказывает гораздо более сильное воздействие. Избыток кофеина у детей наступает раньше, как следствие приводит к заторможенности рефлексов и апатии. Кофеин вымывает кальций из организма, что приводит к тому, что кости ребенка становятся более хрупкими. Дети подвержены более высокому риску развития сердечно-сосудистых и неврологических заболеваний из-за кофеина. Причем это касается как детей младшего возраста, так и старшеклассников. Исследование американских врачей показало, что 51% всех обращений в скорую помощь в связи с недомоганием, вызванным употреблением энергетических напитков, приходится на детей. Любая зависимость в подростковом периоде в разы сильнее и сохраняется на долгие годы. А следовательно, с каждым днем, употребляя энергетики, ребенок будет постепенно убивать свой организм. У беременных женщин употребление энергетиков может вызвать тахикардию, повышение артериального давления, головную боль, гипертонус матки. К слову, в Норвегии продажа энергетических напитков разрешена только в аптеках. В Швеции запрещена лицам моложе 15 лет. Полный запрет энергетических напитков, в первую очередь Red Bull, в 2003 году был введен во Франции. Но после 5 лет судебных разбирательств страна была вынуждена отказаться от их запрета. В Европе тоники находятся в свободной продаже, запрещены только для реализации несовершеннолетним. В России, к сожалению, тонизирующие энергетические напитки находятся в свободном доступе, купить их может любой человек, достигший совершеннолетия.
Вопрос употребления таких напитков остается за покупателем. Очевидно, что производителю нет никакого смысла перечислять список противопоказаний, иначе продукт просто никто не купит. Тем не менее, следует помнить, что пользы от таких напитков нет. Зато есть возможность стать более нервозным и раздражительным, обзавестись проблемами с сердцем и бессонницей, а сонливость и беспокойство станут вашими спутниками. Если без энергетических напитков человек обходиться не может, то стоит позаботиться о мерах предосторожности. Употреблять разрешается не более 2 баночек в день, но лучше совсем от них отказаться. Никогда нельзя смешивать энергетики с алкоголем. Это усилит отравляющий эффект спиртных напитков на организм, значительно увеличивая нагрузку на сердце и печень. Повышается вероятность запоя, понижается уровень контроля за своим поведением. Из-за воздействия кофеина пьяному человеку может показаться, что он не так уж и пьян, а также повышается вероятность рискованного поведения, например, незащищенного секса, сексуального насилия или езды за рулем. Нельзя употреблять энергетики после физических занятий, чтобы не давить на сердце, которое уже и так работает на высоких частотах. После принятия энергетиков организму требуется время для восстановления. В этот период необходимо хорошее питание и никакого алкоголя. Чем больше энергетиков было употреблено, тем больше времени нужно для восполнения резервов организма. Если вам необходим кофеин, то кофе или чай без сахара гораздо более предпочтительный способ получить его, чем энергетики. Однако есть способы взбодриться и без кофеина. Пейте воду. Достаточная гидратация позволяет дольше оставаться бодрым и меньше уставать. Принимайте витамины. Дефицит тех или иных микронутриентов часто вызывает плохое самочувствие, подавленность и усталость. Вполне возможно, вам не хватает сил именно по этой причине. Точно поставить диагноз может лишь врач. Занимайтесь спортом. Легкие и умеренные физические нагрузки стимулируют нервную систему и вызывают приливы энергии, гораздо более здоровые и естественные, чем кофеин. И в заключении рецепт полезного, бодрящего и простого напитка, способного заменить не только энергетик, но и кофе. В стакане теплой воды смешайте чайную ложку куркумы и добавьте чайную ложку лимонного сока. Полученный напиток следует пить за завтраком небольшими глотками. А на этом на сегодня все. Не болейте, берегите себя и близких, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал «Доктор по соседству» и, конечно, не забывайте заходить в наши паблики в социальных сетях ВКонтакте и Одноклассники, где каждый день выходит масса полезной и интересной информации из мира здоровья и медицины. Здоровья вам!